По состоянию на четвертую неделю 2016 года порог заболеваемости гриппом в в Николаевской области составляет 60,8, что лишь на три позиции выше, чем на прошлой неделе. Уровень заболеваемости выше прогнозировано на 12,8 почти на всех административных территориях Николаевской области. Зафиксированы повышение порогового уровня заболеваемости. Арбузинка плюс 43,1. Братский плюс 24,4. Березанский плюс 47,8. Градевский 22,3. Еланинский плюс 64,7. Очаковский 7,9. При этом подтверждено уже смерти 6, которые под H1N1. Это уже доказано шесть смертей, которые у нас забрал Крим. К сожалению, ничего утешительного сказать не могу. Потому что на этой неделе в 1,4 раза обращаемость людей в соответствующие дни прошлой недели. Причем абсолютно одинаково. Дети в 1,4, взрослые в 1,4. То есть он болеет по этим одинаково значит, что немножко напрягает? Напрягает то, что заболеваемость, вот мы посчитали вы на прошлой неделе от порога, вот эти четыре дня давали 32 процента, на этой неделе, вот эти случаи дают уже от порога этой недели 43 процента. То есть уже мы сейчас имеем за вот эти дни 43 процента, у нас впереди еще вторник, среда и четверг, который у нас входит в эту статистику. То есть порог у нас 153 должен быть. Мы сейчас имеем 65,3 показатель, Должен быть 153. То есть, понимаете, вот сейчас уже вот такая ситуация, ну, нехорошая. Мы в такой, честно говоря, ситуации еще до, до конца никогда не были. Нам обычно хватало двух недель, чтобы все это дело закрыть и все было более-менее успокоилось. То есть на сегодняшний день мы говорим о том, что нет тенденции к снижению, а пока еще есть тенденция к росту. И никуда мы от этого, так сказать, не денемся. Вот. Что значит по школам, по, по всему, То есть, по погоде, опять же, значит, как раз холода, холода, они останавливают де действие вируса гриппа. А вот эта погода теплая, она как раз способствует тому, что вирус гриппа начинает активно распространяться среди людей. Поэтому, значит, послушав про Киев... Киеве сейчас вообще решается вопрос, сегодня по радио передали, закрыть детские садики и закрыть высшие учебные заведения. Они сидят уже практически третью неделю. Мы обычно, Юрий Михайлович знает, Александр знает, что мы обычно закрывали на две недели. Когда у нас было плохо, мы закрывали на две недели. В принципе, сейчас идет вторая неделя. Первую неделю мы не считаем, ее закрывали по погодным условиям. То есть именно по заболеваемости мы закрываем школу две недели. Сейчас или вторая неделя. Если я в пятницу еще говорила так, что вот или, или, да, какой-то вариант возможен, то есть меня немножко успокоило заболевание на пятницу, то вот эти четыре дня и четыре дня прошлой недели, они уже меня очень, так сказать, напрягают. Я, честно говоря, не знаю, какие, по каким законам этот грипп сейчас живет, тем более идет сейчас H1N1, это пандемичный вариант, но за ним идет, и уже он есть по Украине, уже о нем говорят, второй грипп, это H3N2, который должен быть, их три гриппа должно быть в этот сезон, H1N1, H3N2 и вирус B. Про B пока молчат, но H3N2 уже проскакивает в информации, что уже появляются случаи H3N2, и, возможно, он даст нам вторую волну вот этой эпидемии. Сейчас выгорают те, кто в 2009 году не заболел, кто вот те годы не заболел, сейчас они вот доберется этой ситуации, потом все успокоится и потом начнется, возможно, вернее, извините, не будем плохо говорить, вторая волна. Поэтому, вот, учитывая погоду и все, я бы как специалист рекомендовала до 5 числа, как мы раньше и говорили, школ, школьников оставить дома, они пройдут две недели, они у нас отсидят наших положенных, там глядишь, высохнет, подсохнет уже не вот будет вот этой сырости, уже будет более-менее сухо, это первое. А с 8 числа уже, если ничего не случится, то уже без заседания, без всего, просто школьники автоматом, они пойдут в школу. То есть уже не нужно будет подтверждающего заседания. У меня вот такое предложение. То, -то что беседовал заведующий детской поликлиники, та же самая картина по детской поликлинике. Вчера было э, больше 50 вызовов, сегодня 34 вызова ну, на То есть, э, по сравнению с прошлой неделей, идет отчетливое уменьшение. Да, знаю, подождите, а почему мне меня ваша статистика дает совершенно... давайте не будем спорить. Нет, я не говорю о вызовах сегодня. Вы их не получили еще, а вы говорите о прошлой неделе. Я говорю пятница, суббота, воскресенье, понедельник. Ну правильно, в понедельник вошел в ту неделю, а сегодня уже отчетливо есть уменьшение вызовов. Я не знаю, решение можно принимать любое. Если я в прошлую комиссию был категорически настроен поддержать. Продовження карантину в школах на сьогоднішній день такої ввіреності не завідувачі дитячої поліклініки придержувати того ж. Ми просимо сьогодні розглянути і прийняти рішення про те, щоб ми завтра відновили навчально-виховний процес. Я так вважаю, все-таки ми всі вважаємо, поспілкувавшись між собою. Що в принципі по ці три дні вони вже загальної картини не побудують. Ми сьогодні втратили той контроль за дітьми, то есть ми не знаємо. Батьки сьогодні говорять, що воно пішло, намочило ноги, воно захворіло, будучи на вулиці, полазило в сугробах і прийшло, звернулося у хулікану. Тобто сиділи б в школі, в теплі такого б не було. Як варіант просто говорить. Далі, у нас сьогодні є невикористані резерви, це все-таки відслідковування класів у разі відсутності до 20%. Це ще один запасний варіант. У нас е відміна кабінетної системи, це ще один варіант унеможливлення їхнього загального спілкування. Е на сьогоднішній день в достатній кількості є у нас дезінфікуючі е засоби. От. І е у разі навіть, якщо ми. Е Есть, якщо ми завтра вийдемо, у нас є час подивитись, якщо говорять, да, що там може бути десь якийсь сплесний невеличкий. По крайній мере, ми подивимося, що ми на сьогоднішній день маємо, тому що я поспілкувався ще й своїми колегами. Перимас, да? Вознесенськ закривався всього-навсього на три дні за весь цей період. Первомайсь закривався на два дні. Сьогодні у Вознесенську 4,6 захворювання. Це навіть. Патологічно далеко від 20% да? От, по усім закладам освіти, Первомайських біля 6%. Тому усі показники, всі цифри говорять про те, що сьогодні, я тут думаю, що особливих перешкод для того, щоб ми завтрашнього дня відновили навчальний електронний процес, немає. З іншого боку, якщо ми побачимо протягом певних днів, що в нас ситуація, тобто якщо ми будемо або додаткові заходи вживати, або ми побачимо, що загальна картина, чи то по окремому закладу, чи то взагалі по освіті в цілому, то в принципі нам нічого не заважає звернути ще раз до надзвичайної комісії і припинити знову таки з того ж самого понеділка, чи через тиждень начебто-буторний процес, у разі якщо аж три там Н2, то сюди. Який сьогодні там переступає границі України. От. І крім того, є сьогодні скажімо так, необхідність, тому що, ну, скажімо так, третій тиждень, це третій тиждень для нас пішов. От. Це сьогодні питання. По-перше, ми вже потягнемо суботи однозначно, ми вже потягнемо певну частину весняних канікул однозначно, ми потягнемо сотні тисяч міського бюджету однозначно, тому що це додаткова робота, це відпрацювання і так далі. Тому, ну, це не найголовніше. головне, що сьогодні особливий перешкод, принаймні, на нашу думку, ми не бачимо. У нас є на поверхні дня два питання. Школи ми карантин продовжуємо до п'ятого включительно. Правильно? І автоматом їх відкриваємо восьмого. Ну, я все-таки настав, щоб в цьому проєкту рішення поміняти одну формуліру: що все-таки 5-го на плановому комісії. Все-таки услышать еще, уточнить, чтобы мы не, не наломали дров. Если так, то да, без вопросов, 8 этот самый, школа уже готовится 8-го числа э, тому, что открытие. И второй вопрос. С завтрашнего дня начать учебный процесс со всеми мерами карантинными, предупредительными, осмотрами, проветриванием и так далее. То, что у нас выдает СЭС и то, что отслеживается. И первый симптомов, если что-то есть, принимайте решение, которое у нас есть и распоряжение мясковой головы, соответствующие в 2013 году, там прописано до шестнадцатого включительно, что нужно делать. Поэтому, кто за то, что э, продолжить карантин до 5 числа. Не, Не, ну подождите, процедурно мы должны проголосовать. До 5 числа кто за? Володя, считай. А мы, самого, мы у секретаря не спросили, да? 10. Кто э, против? Кто воздержался? Я думаю, что за второй голосовать не нужно. Поэтому э, до 5 числа у нас школа карантин.